Мы идем. Хороший, ты не отцепляйся. Ну я должна принять руку. Ты напатывал? Ты напатывал? Какого ты напатывал? Да. Не отцепляйся. Мне кажется, я уже вижу наш отель. 10 минут. 10 минут? Хватайся. Ты не можешь? Ты, наверное, не ходил на фитнес месяца полтора. Да, очень заметно. Несколько часов, сколько мы часов пробовали? Не присел. Нет, ты несколько раз садился. А? Ты несколько раз садился на скамейку. Ой, дайте на 5 минут, это вообще, до 3 минуты. Потому что я боялась, что затерять не могла сидеть. Там есть люди, сидят так.
Помнишь эти тюльпаны? Да. Чего ты? Ты уже остальную дорогу ты сама помнишь, да? Ну ладно, тогда я пойду вперед. Да, пока-пока, пушечка. Что это означает? 3 утки. Ух ты! Одна из них уже почти плавает. И как нашлось? Смотри, она прям это ест там как-то. Это селезни, это не утки. А уточка куда уходит? Они закрякали. Они не мигают. Да, но они крякают. Пенсильвания авеню. Написано Пенсильвания авеню. Смотри. А, да, это улица, наверное, да? Не знаю. Или может быть... Ну, цепляйся. Я боюсь тебя потерять. Ой, да нет. Да, такой не видно.
буду.